Вызвал я все-таки экскаватор, выкопал он все остатки, засыпал все песочком, начал собирать опалубку. Были собраны щиты из полтинника, но так как я делаю действительно все в одного, я их просто не осилю поднять, выставить. Начал собирать вот так вот. Потихонечку сейчас соберу небольшой контур, потом отстреляю, чтобы он ровненько был, зафиксирую и начну ее собирать вниз. То есть перепад у меня большой земельного участка, но ничего, будем делать. В этом году я уже смирился с тем, что я только успеваю фундамент залить. В следующем году продолжу из газоблока выкладывать дом. Ну, в планах, чтобы он у меня влез в 1-1,5 миллиона.